упражнение, которое места не требует. И его 3 вида. Называется кошка. Руки полностью на пол. Сделали проворот плечами. Наверх всегда вдох, вниз всегда выдох. Давим голенями на пол. И Выдох всегда вниз. это просто. Все знают эту кошку. А теперь кошка. Чуть-чуть вперед и назад. На вдохе вперед. На выдохе назад. Действительно спасает спину. И самая прикольная кошка. Локти к коленям. Давим голенями в пол. Ладонями давим в пол. На вдохе прогиб. На выдохе спину скруглим. Плечи от ушей, таз наверх, прогиб. На выдохе спину скруглим. 3 кошки, 3 минуты и здоровая спина.